Вітанічка, дорогі друзі. Ви на ютуб-каналі Мирослав Солонер, це наш новесенький сенький езотеричний випуск з українською відьмою Марією Тихою. Маш, привіт. Привіт. До тебе є перелік запитань езотеричних, давай почнемо з першого: е, кажуть, що Ялинка, Святий Миколай, Санта Клаус то все від зла, від сатани. Що ти про це думаєш, як відьма? Правда, то Братя, не правда? Що виділа недавно фільм, який вийшов, комедія, там про те, як мальчик писав письмо Санта Клаусу Санті і перепутав одну букву, і написав, Сатані. Такая при комедия, такое типа. Я посмотрела, такая типа детская комедия. Дислексия у него была, он перепутал букву, написал Сатане. Ну, э, смотри, есть же разные традиции, да. Может ты видел э, на севере? У них есть такая традиция, они призывают Крампуса, дух крампус такой. Не видел. типа, типа там да, они там с копытами танцуют, с рогами и так далее. Э, Святой Николай, если мы берем христианский эгрегор, это же святой. Да? Mm -hmm. Если мы берем в плане эзотерики, в плане чернокнижи и так далее церковной магии, соборного колдовства это Абара без. То, что я говорила, кому я ходила в серии вот недавно, да, в Лавру я ходила. Это святой, это святой гриб Абара. Это церковный без Абара. Вот. Часто иконы святого Николая переделывают под Абару. То есть это его лик, дорисовывают ему рога, зубы и так далее. Yes. Если мы берем Деда Мороза, опять-таки, ну, давай не будем детям сказку, сказку разрушать. Ты же понимаешь, что все это, все это, все это переделано, даже Баба Яга, это все мифы славянские, это все духи. Водяной, Баба Яга, Леший, Кощей, это все духи. И недобрые духи, кстати. Поэтому Дед Мороз, Санта-Клаус и так далее, это тоже недобрый дух. Просто все это переделали под наш лад, взяли, естественно, Запад взял, раскрутил все это под свой лад, деньги заработать. Ну, мы же тоже как бы все это хватанули, да, сделали ну, Деда стояла. Мороза. Ну, как, ну, как, типа, Запад, у них Санта-Клаус, а мы еще, а мы что, хуже? Не, мы сделаем Дед Мороза. Вот, поэтому это все переделывалось под нас, под народ. Вот. Но изначально это все духи недобрые. Ну, нет такого, что добрый, злой, просто они другие. И не совсем тоже Святой Николай, да, вот икона святого Николая, она чудотворца, да, она исполняет желание, как говорят. Бесабар тоже исполняет желание, Просто это антихристианский эгрегор. Да, вот. и то, конечно, что. Ты идешь кому-то, да, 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 ты кому-то идешь, а оказывается, ты не, не попадаешь не туда, куда хотел, да? Туда конечно, хотел, в итоге. Да. Поэтому да, Ви ж коли пишете комусь письмо, там, да, якусь енергію -то, то делаете, кого-то щось даже навіть не знаю, ви там просите посыл какой то во вселенную отправляете, ви ж не знаєте, хто вас услышит І кому платить потім. Ну, це правда, это факт. Може почути не той, хто треба. Поэтому, коли пишете письмо Санта Клаусу, не путайте буквою. <laughs> Будемо знати, зарубами це собі на носі. У Росії з'явився новий тренд гроботерапія. Таку психологічну практику проводять для тих, хто втратив смак до життя. Про це повідомляють російські ЗМІ. Видання пише, що жива людина лягає у труну, а потім з нею прощаються родичі. Як ти до чого до цього ставишся? Це не в Росії придумали. Це придумали в Японії, придумали в Азії. Це давно такое є, вони в Японії практикують. Не тільки в Японії, там, в Японії, в Сінгапурі я бачила. в Китаї, є. много це є і на Азії. Э, на Бали такое есть, вот на Бали и Бласте, такое видела и читала. Не пробовала, но читала. Mm -hmm. э, с точки зрения псих, как психологический ход, это прикольно, честно. То есть, да, действительно, mm -hmm. но что такое вообще смерть? Это обнуление полное. Человек полностью обнуляется, исчезает. То есть, с какой-то стороны, чисто психологически, да, если лечь в гроб, ты умираешь старый, возрождаешься новый. То есть, ты после того, как тебя закрывают, ты выходишь новый новая, обновленная версия себя, улучшенная версия себя. Вот. как фильм субстанции Да, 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 улучшенная версия себя, обновленная. С точки зрения эзотерики, ну, я не советую людям ложиться в гроб, потому что это неправильно. Вот. Были у нас знакомые практики, довольно-таки известные, которые спали в гробу, все это плохо закончилось, к сожалению, потом. Поэтому вот игра в смерть и игра в притягивание смерти это плохо, потому что рано или поздно она услышит. Вот, я против этого. Чисто с точки зрения как психологический ход, то смотри, это можно делать, но я считаю, что как-то, ты знаешь, можно как-то немножко правила поменять. Не обязательно в гроб ложится, можно просто, ну, типа гроба что-то поставить. Вот типа гроба. Куда, ну, да, вот, вот типа, чтобы был момент вот, вот того, что тебя вот закрывают, вот, вот типа похороны. Но не обязательно гроб, прям с подушечками совсем, это плохо. Вот у меня mm -hmm. было, смотри, у практика уже тоже разные есть обряды. Мне делали обряд помры. Это когда меня саваном накрывали, я принимала славянство. Вот, мы тоже хоронили. То, что такое было, да. Ну, я действительно, то есть в случае вот моей практики, это действительно, я родилась новая, я родилась как практик. І так, да, дійсно, воно працює, да. Я після цього почав очень плотно практикувати. Да. Там много моментів різних було. Це все працює. Що ти робиш? Зараз дописую новину. До речі, друзі, ви знали, що у мене є телеграм-канал, де я щодня публікую новини і де ви можете написати запитання до наших гостей. Тому підписуйтеся, будь ласка, посилання в описі під цим відео, а також в закріпленому коментарі, там, де тайм-коди. Таке ще дивне питання. У Тернополі затримали мужика, який малював на фасадах храмів, число 666, та перевертав сюди хрести. Для чого він це робив? Ну, це який-то просто бігав. Сатаніст просто бігав. Я, я сатаністів не вважаю людьми, которые. Ну, я, давай так, я не вважаю сатаністів дітьми дьявола. Я вважаю сатаністів больними ублюдками просто от і все. Я себя не считаю сатанисткой, потому что сатанист, сатанист, сатанистка и сатанист — это какое-то позерство. Это типа как готы считали себя э, ведьмами, колдунами и считали себя причастными к кладбищу. Это просто были, блин, подростки, перелиты в черную одежду, разукрашенные, все. Но они да, никакого да. отношения, они еще скверняли там, бегали, извините, и так далее. Ну, типа, это вообще, это сквернение. Вот, поэтому не считаю я сатанистов, приближенных к дьяволу. Сатанистами просто управляют сущности, управляют бесы, они их цепляют, жрут их и все. Вот и все. Поэтому я же не бегаю, не рисую на церквях 666, и ну, для меня это как-то... это бред, это позерство, это какое-то такое говно, ну вообще ни о чем. Ну, дьявол это не нужно, да? то есть я, могу там зайти в церковь, там могу свечу кувыркнуть, могу там помолиться, черное, черное почитать молитвы, Цього достаточно. Тобто, дьяволу, твоя вера нужна вот тут, вона йому не нужна на церкві, блин. Ну, это Це навіть знаєш, Хула це замечательно, я считаю, да, показувати своє отношение к нему. Но це не Хула це какая-то полная, чесно. Це какой-то сатаніст просто больной на голову зубів. Ще одне питання: що буде із тими, на кого зробили дієвий приворот, але якщо замовник цього привороту помер? помер. Чи возможно некропривязка, че все-таки чары развиваются разом с землей? Нет, он слетает. Приворот слетает. Смотри, мы ж не... некропривязка была бы в том случае, есть такой бред, черное венчание. Это когда делают работу через могилу, через покойников. Пару, да. Вот там идет привязка к мертвому. Если, то есть, изначально человек был жив, а потом так получилось, что он умер, например, ну приворот отработал, считай, свое. <гум> ну, буває. Ну, бачиш, у нас маєш такий з тобою динамічний ефір ефір, вийшов сподіваюсь нашим друзям сподобалося. А ви були на youtube каналі Мирослав Солона. З нами сьогодні була українська відьма Марія Тиха. Вподобає, пока.